такая, ну, как нервные каналы, ну, очень тяжело было. У меня давнейший залежный кашель, и, и гайморит, он тоже был очень давним, но я его так не замечала все время с продуктами, да. Но сейчас я пожелала, чтобы это как-то улучшить. И такие показывались уже ревматоидные артрит, боли коленок. Да. Это меня немножко беспокоило, но я в прошлом году ковидом болела, и, возможно, это... Вот, сразу в первый день, когда я начала пить только водичку, у меня начало, наверное, под влиянием всей компании нашей, да, вот это намерение, да, чиститься. Первый день все начало течь по носу, и через 3 дня очень сильно кашель начался тоже. Я посчитала, что это я не заболела, а просто это идет чистка. Очищение, да. Очищение. Ну, вот так я какое-то время так там кашляла, ну, долгое время. Я просто там поставила еще МСМ, взяла, и кору моровиновое дерево. Ну, можно. Да. И, конечно, мне пентакан очень сильно помогает. Ну, И калий, конечно. да, и через 6 дней у меня ночью такая сильная боль в коленке левой, нет, правой, ну, такая, что и покраснение, и оно ходило так вокруг, очень-очень больно было, даже не вставать и не согнуть. Я только Cool Relief как-то там, да, и старалась понимать, что это такое. И потом я придумала, что надо МКМД высыпать туда, и вот это мне помогло. Да, и вот как-то за несколько дней это ушло, но очень-очень сильные боли были. Я подумала, что как же люди вообще живут, да, с такими болями. Мне тут в одном месте, и мне так больно, а другие... у вас там началось воспаление, там были бактерии, вы начали пробивать лимфоузел, потому что они не пропускали, лимфоузел не пробивался, отечность, потом лейкоциты туда пришли и все-таки пробили. Ну, спасибо моим лейкоцитам. И я вот подумала, что лучше болеть от чистки, а не от того, что у нас болезнь есть, да. Да, согласна, это я согласна, точно. Я вот очень-очень почувствовала, как все органы открываются, это эти подряд, и мне это, ну, так понравилось, что это вот такая жилка, что это самое такое главное, что нашли, да, через вас. И мне это очень-очень близко сейчас, да, что мы сможем многим людям помочь. А вы, кстати, вот я думаю, что тот, кто научился хорошо, получил хороший результат, он будет этим пользоваться у других людей, потому что можно не месяц целый делать, а поменьше, ну, то есть как-то, но уже кто умеет чистить лимфу, он уже ничего другое чистить не хочет, потому что, ну, лимфа самое главное. Да, и мы как-то вот в группе тоже так пришли к этому, что вот и мозг, и вот это, ну, как это, мозг, спинный мозг, да, что это все так связано с этой лимфой. Да, и у нас было вот так, что у 3 мадам было, ну, текли, ну, то есть эти канальчики, да, или там такая жидкость все время, или как-то холодно, или, ну, по разным случаям, но очень много. И мы уже, скажем, не такие молодые девушки собрались, и вот эта проблема сейчас у каждой порешилась. Вот это тоже очень здорово. Это лимфа текла. Вы просто столько было токсинов, что они скапливались в слезных железах. Ну да, и они такие, ну, липкие, конечно, лимфа, да. Это мы поняли, но никогда раньше с этим не смогли справиться, ни с Коловадой, ни с другими программами, да. Поэтому я считаю, что это просто космическая программа. Дело в том, что Коловада, в чем ее уникальность? Вот самая уникальность большая, да, в том, что там есть паразитарная история, и в том, что там сорбент. Поэтому Коловаду нужно и можно и будем применять.
но она в основном очистит кишечник и чуть-чуть печень. Вот. А лимфу она не затрагивает, там нет лимфостимулятора. И поэтому кишечник прочищается, человеку уже легче становится. Но питаться он продолжает не уметь, протокола у него питательного нет, и он почистился и снова начинает загрязняться. А сейчас вы уже будете знать. Да. У меня минус 5 килограмм, и понравилась эта еда. Вот это я с брокколи эту супчик делала. Мне очень понравилось. Другие думали, что там мясо есть, приготовили специями. Вот что осталось? Осталось, что я пошла после горячей ванны пошла как это, загорать. Да, вот, ну, вот этот герпес, я не знаю, как с ним справиться. Герпес – это вирус. Мы будем с ним справляться, потому что он, скажем так, он внутри организма. И он ждет, пока у вас упадет иммунитет. Поэтому у нас будет противогерпесная программа, потому что попозже. Вот мы научимся питаться сначала, потому что надо четко закрепить результаты. А питание, там есть противогерпесная как бы составляющая. Угу. Ну вот и одной женщины ну, не надо по маленькому бегать много. Это пузырь, да, вот эта устойчивость увеличилась. И мы хотели бы знать, что дальше. Вот смотри.